Здравствуйте. Здравствуйте, Татьяна, очень приятно с Вами познакомиться. Расскажите, пожалуйста, о компании Монотек и Вам про что у Вас есть какой-то опыт уже употребления. Да, я большая поклонница компании Монотек, и с самого начала мы употребляем эти препараты. Вот, и, Вы знаете, просто даже не верится, что через такое питание можно получить такой результат. Но факты говорят сами же следы. Я первое то, я вообще такая, что я пока не проверю, не поверю. Вот, то есть я должна увидеть, как работает. <III> <плодисмент> да, <плодисмент> да. Я принимала монеты, это, это Принимала обратно, принимала футбол. Значит, нервная система полностью скучится. То есть нет никаких раздражений, нет никаких э, выявлений беспокойства, там, гнева. Э, все это ушло прямо Вы так, через. Да, через... Да. Нет, но ну я могла там разгневаться, сказать, да, раздражиться. Да, и мне нужно было контролировать постоянно себя и постоянно как бы... Э, ну, ну, контролировать точно. -то, подавлять тебе это. Сейчас этого нет. Сейчас даже какой, какой бы внешний разрешитель не был, все равно это самое. Значит, через две недели это был, был уже стойкий эффект. Вот именно, именно нервная система успокоилась, именно не, нет не, не, не такой агрессивной -то реакции на какие-то воздействия. Меня это очень удивило. Почему? Потому что мир сейчас очень негативный, и все равно ты к тому или к другому через какие-то поступки вы, вы, высказываешь. Даже не произвольно свое отношение, тем более негативно. Вот сейчас все очень, позитивно, очень, очень, спокойно в мире. Просто я, это, это первое, то, что я увидела. Во-вторых, ну, наладились, на это, э, наладились э, желудочно-кишечные то есть это перестал бы да, то есть хорошо работает кишечник. Да. Да. ну вот это некоторые вот, приема в желудок и да. это уже дискомфорт и чувство. не было там яд, я не знаю, я не потерялась но я знаю, что у меня сейчас все в порядке Значит, что еще мне это самое ну естественно, что ты в покое в мире, очень сильная работоспособность у, у, это самое, восстановилась память вот это тоже немаловажно потому что у меня уже такой возраст что это самое вы, вы, женщины, женщины, да, женщины, женщины моего возраста не понимать, что э, можешь забыть, можешь э, значит, не помнить, может быть рассеянно и не успеть. Я вам хочу сказать, принимаю этот препарат, э, то есть ты сосредоточен, я столько успеваю делать, и у меня хорошая энергетика. Я просто ну, начала снова жизнь. Вы знаете, это не потому, что я его хвалю, или я вам просто говорю те факты, которые я наблюдала в себе. Но самый, самый такой результат, мы слышали, что о, это посредством этого препарата, когда клетка нормально питается, уходит из туберкулез, уходят различные инфекции из организма. Но тем не менее, я говорю, Пока ты не убедишься сам лично, ты, наверное, не поверишь, как многие. <свят> да. Поэтому я расскажу о своем сыне. У моего сына был туберкулез, у моего сына был плеврит. и э, были уже рубцы, сильные рубцы, на легких. Почему? Потому что это годами. Он лечился, да? Да? да, он лечился. Он, в прошлом году полгода он находился в том диспансере. Вот, прошел лечение. Но автобус не было не было. выписали в удовлетворительном состоянии его дома. Три месяца. Мы как-то не, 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 делали не это самое. Три месяца он был амбратур и только амбратур. Потому что он еще... А да, одну банку в месяц. Почему? Потому что мы, как бы, он, он еще инфицирован, он принимает как терапию и врач э, его врач инфекционист, она сказала, давайте мы не будем, э, не знаем какого какой эффект будет от этого препарата. Давайте попробуем. Врач одобрила. Да, да, да. начнем с амбразоза, вот с одной банки только амбразоз. И вот он три месяца принимал амбратон, значит, у него выросли клетки от 37 до 260. Вот э, э, те самые, по, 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 да, по, по Вичу. И когда мы сейчас оформляем ему пенсию, вот проходим секс, и когда мы пришли, сделали снимки, на снимках нет, это зафиксировано врачами на снимках то состояние сейчас на снимках даже рубцов не было не говоря о том что туберкулезная палочка не было плеврита не было и рубцы все равно старые да да вы знаете это мы, мы ну, врачи тоже очень удивились они там собрались в краю, рассматривали эти снимки сомневались, был такой даже э, задан вопрос это это твои снимки? Он говорит, конечно, вот у вас только что делал. Говорит, вот это. Судя по тому, что по тем анализам и по тем снимкам, которые были раньше, это не было. Хотя некоторые да. говорят, что дорого. Смотрите, как в лечение, улучшилось, нет? Сейчас стало ли это недорого? Как вы это видите? Да. Я хочу сказать, что если лечиться медикаментозными препаратами, то вы знаете, это дешево это Скорее очень И еще, мы разговаривали с профессором, он да. в больнице, с профессором, который лечит онкологических больных. Это в да, нет, не в Донецке, это в Киеве. Сейчас они внедряют сюда э, как там, этот антисептик для эксперимента посмотреть. И мы когда сказали сыну, сколько это стоит, он говорит, ну что, нет таких денег. Онкологические которые лечатся у них в онкологии, это, это превышает 5-6 раз. Месячное лечение превышает 5-6 раз. А излечиться от туберкулеза вообще нельзя. А излечиться от гепатита С вообще нельзя. Что такое дорого? Это недорого по сравнению с теми препаратами и с тем количеством, которое мы принимаем. Мало того, что от других препаратов, от и промышленности. Мы еще должны по, иметь побочные э эффекты, и мы потом лечим, если одно не лечили, то мы потом лечим другое. И у нас вот эти болячки, они не перестают. А же, он хорошо выводит, вернее, он не выводит, он просто всасывается туда, делает свою работу так, как он естественный, он получен из алоэ вера, он получен из органического материала, там, там, даже капсула сама, она вкусно э -э, ну, вкусная, мы ее пробуем. Она рассасывалась и она вкусная, Просто советую, кто еще не попробовал этот препарат, попросите, например, исцелиться от сахарного диабета и у вас за месяц не получается. Значит, препарат работает с вашим сердцем, с теми системами, которые приведут к исцелению этого вашего заболевания основного. Вот это мой совет, потому что мы видим результаты на третий, на пятый, на шестой месяц, и не просто. Радует нас и удивляет. Большое спасибо. спасибо. Всего доброго. Спасибо.